Великая Отечественная война началась 22 июня 1941 года, когда фашистская Германия вторглась на территорию Советского Союза. Война продолжилась 1418 дней и завершилась безоговорочной капитуляцией Германии 8 мая в 22 часа 43 минуты по центральноевропейскому времени, 9 мая в 0:43 по московскому времени. По данным Минобороны России, общие людские потери СССР в ходе Великой Отечественной войны составили почти 27 миллионов человек. Таджикистан внес ощутимый вклад в победу в Великой Отечественной войне. Республика стала одним из центров эвакуации. На территории Таджикистана было размещено 29 эвакогоспиталей, в которых красноармейцы восстанавливались после полученных травм и ранений. Согласно статистике, в ней приняли участие порядка 300 тысяч солдат и офицеров, а также 45 тысяч тыловиков республики. После войны домой не вернулись более 100 тысяч человек. За мужество и отвагу в борьбе с фашизмом ордена и медали получили 56 тысяч жителей Таджикистана, а 64 участников были удостоены звания Героя Советского Союза. При этом 15 человек стали кавалерами 3 орденов славы. Азизов Домуло. Участник освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков в годы Великой Отечественной войны. Особо отличился при форсировании Днепра в Лоевском районе. В октябре 1943-го Азизов в составе десантной группы в числе первых переправился через реку, ворвавшись в вражескую траншею. Красноармеец гранатой ликвидировал расчет станкового пулемета, а затем уничтожил группу автоматчиков противника. Закрепившись в вражеской траншее, отделение Азизова отбило 3 яростные контратаки и помогло атакующим советским частям закрепиться на занятом плацдарме. Амиршоев Сафар особо отличился 16 июня 1944 года в битве у населенного пункта Жежмарай Кайшиадорского района Литовской ССР. Во время боя с проравшимся танками противника Амиршоев первым развернул гаубицу и подбил головной танк. В ходе ожесточенного боя были ранены все советские бойцы расчета. Сам Амиршоев получил 2 ранения, однако перед смертью смог подбить еще 2 танка. За образцовое выполнение боевых заданий, отвагу и геройство был посмертно удостоен звания Героя Советского Союза, награжден медалью «Золотая звезда» и орденом Ленина. Похоронен в братской могиле Жежмарае. Имя Амиршоева носят улицы в Душанбе, Кулябе и селе Дахан. Андреев Василий, командуя пулеметным расчетом, отразил 4 вражеские контратаки в апреле 1945 года. Получив тяжелое ранение, красноармеец продолжал сражаться. Умелыми и решительными действиями Андреев способствовал захвату в плен до 140 фашистов. Ему присвоили звание Героя Советского Союза, орден Ленина и медаль «Золотая звезда». Андреев умер в 1974 году. Похоронен на православном кладбище города Душанбе. Аникин Николай совершил подвиг во время битвы за Днепр. В октябре 1943 года Аникин в составе группы бойцов своего взвода переправился через реку южнее Киева. Скрытно разминировав проходы в минных полях, Аникин подполз к немецкой траншее и забросал ее гранатами. В результате ожесточенной схватки красноармейцы выбили гитлеровцев с занятых ими позиций. В бою Аникин лично уничтожил 17 солдат. После этого военнослужащий вернулся к Днепру и под шквальным огнем фашистов сумел за ночь переправить на другой берег 183 советских солдата, что обусловило сохранение плацдарма. Удостоен звания Героя Советского Союза, награжден орденом Ленина и медалью «Золотая звезда». Скончался в 1997 году. Похоронен в городе Королеве Московской области. Ахмадов Фатхулло, Ахмедов Фатулла
Отличился при освобождении Белорусского Полесья в 1944 году. На одной из позиций у деревни Беседки Ахмедов, приладив обычное кресло от телеги к дереву, из противотанкового ружья при очередном налете сумел сбить вражеский юнкер. У села Багримовичи советских кавалеристов выбивали с занятых территорий 2 батальона пехоты противника, усиленные танками «Тигров». Тогда Ахмедов отполз в сторону и всадил бронебойную пулю «Тигру» в бок, а позже подбил еще одно штурмовое орудие противника. За это он получил орден славы 3-й степени. Также благодаря хитрости Ахмедова, который вырыл в снегу длинный проход, советским бойцам удалось уничтожить пулемет и миномет гитлеровцев. Летом 1944 года началась операция «Багратион». В этих боях Ахмедов подбил «Тигр», штурмовое орудие, несколько автомашин, уничтожив из пулемета при этом много гитлеровцев. В битве за город Луку расчет Ахметова захватил дзот противника. Под Седельце кавалерийский взвод Сабельникова попал в вооружение. После тяжелого ранения командира и смерти его заместителя командование на себя принял Ахмедов. Он меньше чем за 5 минут меткими выстрелами подбил 2 танка противника. Красноармеец погиб в бою в самом городе, успев подбить одно вражеское штурмовое орудие и «Тигр». Балакин Николай отличился во время Берлинской операции. В апреле 1945-го во главе группы бойцов Балакин переправился через реку Шпрее и атакой с тыла уничтожил немецкое подразделение. В частности, красноармеец разведал канализационные трубы, подбрался под ним до канала и вплавь достигнул противоположной стенки. Далее он по сточному трубопроводу проник в тыл противника. В итоге рота Балакина разгромила 2 вражеских гарнизона, захватила в плен 68 немецких автоматчиков и пулеметчиков. После ранения Балакин продолжал руководить боем. После Великой Отечественной войны Балакин проживал в Душанбе. Скончался в 1953 году. Бояркин Василий отличился во время битвы за Днепр. В сентябре 1943 года в районе деревни Нивки Гомельской области Белорусской ССР Бояркин одним из первых в своем подразделении переправился через реку и огнем пулемета покрывал переправу полковых подразделений. Только во время первой контратаки расчет Бояркина уничтожил и ранил около 30 гитлеровцев. Несмотря на полученные ранения, Бояркин продолжил сражаться и успешно выполнил боевую задачу, что впоследствии позволило освободить деревню Вьяле. Погиб в бою в декабре 1943 года. Его могила находится в поселке Камарин, Белоруссии. Буторин Виктор отличился в битве за Днепр. В сентябре 1943 года, будучи дважды раненым, Буторин не покинул место битвы до полного освобождения села Перше-Травня Черниговской области Украины. Буюкли Антон. Летом 1945 года его полк наступал в первом эшелоне советских войск. 14 августа того же года в районе железнодорожной станции Котон, ныне поселок Победино, в Смирноховском районе Сахалинской области, подразделения были остановлены с сильным пулеметным огнем из дзота. Буюкли добровольно вызвался уничтожить огневую точку противника. Красноармеец пополз гранатой к дзоту, но на расстоянии 10 шагов получил тяжелое ранение. Несмотря на это, Буюкли нашел в себе силы, поднялся и закрыл амбразуру дзота. Ценой собственной жизни он обеспечил успех боевых действий полка. Могила Буюкли находится в селе Леонидово на Сахалине. Волухов Иван. За время Великой Отечественной войны Волухов совершил 486 боевых вылетов, из них 339 выполнены в ночное время суток.
Волухов занимался бомбардировкой военных объектов, скопленной техники и расчета врага. 147 раз доставлял грузы в блокадный Ленинград, 76 привозил оружие и боеприпасы партизанам, выбрасывал десанты во вражеские тылы. Был удостоен звания Героя Советского Союза, награжден орденом Ленина и медалью «Золотая звезда». Вернидуб Петр принимал участие в тяжелых уличных боях за Вильнюс в 1944 году. Из открытых огневых позиций в упор расстреливал огневые средства противника. 11 июля, будучи окружен немцами, повел расчет в рукопашную схватку и лично убил 3 солдат. На следующий день при столкновении с группой немецких солдат во время разведки нового района расстрелял 3 фашистов, а остальных заставил отступать. Позже, при отходе противника, Вернидуб своими орудиями перегородил путь отхода, разоружил и взял в плен свыше 300 фашистов. Всего в боях за Вильнюс лейтенант со своим взводом уничтожил 8 танков и самоходных орудий, 4 противотанковые пушки, 8 машин с грузами, 23 огневые точки, расстрелял до 2 взводов солдат противника. Погиб в Восточной Пруссии близ города Шталупенен. Сначала был похоронен на месте гибели, позднее могила перенесена в поселок Первомайское Нестеровского района Калининградской области. Владимиров Михаил участвовал в Витебско-Оршанской, Минской, Вильнюсской, Каунасской и Восточно-Прусской операциях, ликвидации земландской группировки противника. Особо отличился при освобождении Белоруссии и форсировании реки Неман в 1944 году. Так, в июне при прорыве вражеской обороны в Восточное Витебско экипаж самоходной артиллерийской установки под его командованием побил 7 танков, 5 орудий, уничтожил 8 пулеметов, 5 минометов, более 300 солдат противника. В августе того же года в одном из боев Су-76 Владимирова была окружена танками врага. Однако метким огнем он ввел из строя 4 танка, заставив остальных отступить. Несмотря на ранение, Владимиров продолжал вести бой. За мужество и героизм ему присвоено звание Героя Советского Союза. Умер в 1997 году, похоронен на Троекуровском кладбище в Москве. Гаврилов Тимофей участвовал в снабжении войск Северо-Западного, Западного, Волховского и Ленинградского фронтов, блокадного Ленинграда, бомбардировки переднего края обороны противника и его тыла в районе Брянска, Орла, Вязьмы, Болхова, Мги, Новозыбкова и Карачева, высадки и снабжение десантов в тылу врага, воевал под Сталининградом и Курском. В качестве командира эскадрильи Гаврилов участвовал в Брянской операции, снабжении партизанского соединения Сабурова, высадке десанта у Каневского леса под Киевом. К ноябрю 1943 года красноармеец совершил 359 успешных боевых вылетов, из них 44 было выполнено ночью с посадкой в тылу врага. Гаврилов также подготовил к боевой работе 20 летчиков-новичков. В январе 1944 года он участвовал в разгроме немецкой группы армии «Север» под Ленинградом и Новгородом и окончательном снятии блокады Ленинграда. Позже воевал в Белорусской, Прибалтийской, стратегических операциях, Висло-Одерской, Восточно-Прусской и Берлинской наступательных операциях, совершая бомбовые удары по переднему краю обороны противника и его военной инфраструктуре. Гаврилов погиб в 1948 году в катастрофе самолета ТС-62 компании «Аэрофлот» под Минском. Его могила находится на Ваганьковском кладбище в Москве. Гордеев Александр отличился во время битвы за Днепр.
В сентябре 1943-го в составе 3 расчетов противотанковых ружей Гордеев под массированным вражеским огнем переправился через реку в районе деревни Невки Гомельской области Белорусской ССР и вступил в бой с превосходящими по численности силами противника. Под покровом темноты советские солдаты сумели скрытно подобраться к немецким траншеям и забросать гранатами находившихся в них фашистов. После этого удерживали захваченные окопы до подхода подкрепления от Красной Армии. Гордеев получил звание Героя Советского Союза, ордена Ленина и Отечественной войны первой степени, медаль «Золотая звезда». Гордеев участвовал в параде Победы, неся по Красной площади знамя 7-го гвардейского кавалерийского корпуса. Умер в 1975 году в Душанбе. Горелов Александр отличился во время штурма Берлина. В апреле 1945 года его батальон с боями вышел к реке Шпрее и нанес удар по позициям противника с тыла, захватив 3 моста. Всего в ходе боев за Берлин батальон взял в плен более 2000 солдат и офицеров противника, освободил военнопленных из 2 лагерей. Горелов был удостоен звания Героя Советского Союза с вручением ордена Ленина и медали «Золотая звезда». Скончался в 1953 году. Давлатов Бакир отличился во время битвы за Днепр. Осенью 1943 года Давлатов участвовал в ночном разведопоиске в тылу противника, в ходе которого был захвачен шофер немецкого грузовика. При отражении немецкой контратаки в районе Березного его пулеметный расчет уничтожил более 20 солдат противника и вел огонь по атаковавшим немецким солдатам. В конце сентября Давлатов со своим расчетом переправился через Днепр и пулеметным огнем подавил вражескую огневую точку, что способствовало успешному продвижению вперед его эскадрона. В ходе боя за деревню Галки Давлатов уничтожил группу солдат противника, обеспечив успешное освобождение деревни. Был удостоен звания Героя Советского Союза с вручением ордена Ленина и медали «Золотая звезда». В январе 1944 года в бою у города Мазырь Давлатов получил тяжелое ранение и лишился обеих ног. Умер в 1982 году. Похоронен в городе Турсунзаде. Данилянц Еремей в борьбе с немецко-фашистскими захватчиками проявил отличную военную и тактическую выучку. В сентябре 1943 года красноармеец под сильным минометно-пулеметным огнем первым переправился со своим расчетом на правый берег Днепра у деревни Невки Гомельской области Беларуси и открыл шквальный огонь по противнику. Это помогло кавалерийскому эскадрону успешно форсировать реку, занять выгодный рубеж и обеспечить переправу главных сил 60-го гвардейского Черниговского кавалерийского полка. После этого бойцы Данилянца продолжили и взяли высоту у деревни Галки, с которой противник вел интенсивный автоматный и пулеметный огонь. Данилянц пал смертью храбрых в этом бою, уничтожив 28 фашистов и открыв путь 4-му эскадрону на деревню. Красноармеец похоронен в братской могиле Гомельской области Беларуси, удостоен звания Героя Советского Союза посмертно.